Перед мойкой двигателя я всегда прогреваю до рабочей температуры, чтобы успеть помыть, а мотор был теплый. Все, машинка прогрета, можно глушить, начинать мойку. Оцениваем фронт работы. Никто тут ничего не мыл давно, может вообще не мыли. С первого раза не отмоется все. Ну, со второй, третьей мойки добьем всю грязь. Что, поехали. Обычный автошампунь и пенник. Ждем 5 минут и будем смывать. 5 минут прошло. Смываем. Это средство для мойки дисков. Попробуем отбелить алюминий. Подождем минутку. Так как для трубок это довольно-таки опасно.
Сразу же, пока мокрая, я использую чернитель резины как консервант. Теперь берем микрофибру и протираем. В принципе, готово. Теперь самое интересное. Заводим. Так что не бойтесь мыть свой двигатель. Удачи!